Сейчас мы устраним скрипы характерные. Вот видите, в новом ремонте, после ремонта в полу возникают вот такие прям звуки. Мы определили это место и сейчас сделаем отверстие для закачки ремонтного состава. Видите, как там пустота и сверло просто упало. А предварительно мы заделали огромный скол на вот этой площади. Но это немножко другая технология. И таких мест, на проходных местах достаточно много. Ряд еще в комнатах. Вот мы сейчас просверлили отверстие и готовимся к тому, чтобы закачать ремонтный состав. Сейчас мы заполняем ремонтным составом. Это делается шприцом. В зависимости от крупности полости мы закачиваем необходимое количество ремонтного состава, который заполнит все пустоты. После заполнения вот эти места ремонта, они уже выглядят вот так. Проходим. И если при необходимости можно дополнить двойную дозу в какие-то особые места, где самые большие прогибы. После того, когда клей подсох, вот это место модифицируется ножом малярным. Просто срезается и снимается скотч с этого места. Вот так вот выглядит место ремонта. Процесс заделки происходит твердым воском. Вот можно видеть электрический паяльник и твердый воск. Заполняется отверстие, подбирается цвет. В данном случае работают 3 цветами. Итоговая реставрационная работа, она выглядит вот так. Я сейчас очень сильно близко приближаю. Вот можно поискать это место очень близко. Вы в него идете. Только при самом близком разрешении можно отдаленно